Ну, еще раз здравствуйте, мои дорогие подписчики. Я эти ролики снимаю в один день, но буду вам показывать их постепенно. Снимаю сразу после ливня. Я уже повторяюсь, ночью был сильнейший ветер с ливнем. Подписчица мне из Анапы написала, что в Анапе там прошел дождь с градом. Из Новороссийска мне писали, что там тоже было что-то с чем-то. У нас тоже было. Я проснулась ночью от того, что все гремит, ветер сильнейший и сильнейший дождь. Ну, покажу вам все, чтобы вы увидели, как розы ведут себя в саду после такой стихии, после дождя. Это перед вами Golden Celebration, моя красавица. Ну вот смотрите, так она выглядит сейчас. Это Эшли. Здесь у меня 3 куста. Посажены они треугольником, потому что у Эшли я изначально знала, что кусты узковаты, и чтобы создать такое пятно, потому что роза Эшли это просто шедевр. Вот так выглядит Эден Мими. Ну, естественно, розы, напитавшись воды, некоторые уже практически на пике цветения, некоторые только вот как и Эден Мими и Эшли, только в бутонах все. Вот так вот выглядит, только начала распускаться королевская гордость. Ну вот у нее есть беда, она при такой погоде может подгнивать и окукливаться. Цветы не распускаются, к сожалению. Ну, вот такая вот беда у этой розы. Но это очень часто бывает у густомахровых сортов. Ну, продолжает цвести. Мне сказала подписчица, что это пиилу. Другая мне сказала, что это не он. Но я посмотрела, вроде он. У него есть махровые. Иногда он проявляет махровость, иногда цветет просто простыми цветами. Ну вот до сих пор он цветет. Хороший клематис. Невысокий, где-то 1,5 метра, не выше. Ну, с этой стороны я вам покажу. Это вот опора. Здесь у меня Флорентина и Гирлянд де Амур. Они вот только-только начинают распускаться. Сейчас покажу вам. Извините, если сразу не смогу вспомнить розу. Вот уже не могу вспомнить. Ну, пока только распускается. Вот розовая это Версайни. Это вот красная шапочка, она только бутоны. За ней Вейдинг Пиано. Там Ред Пиано. Это красавец мой Шопен. Или White Роза White. Как-то вот ее называют белая роза White по-другому. Ну вот, развалился бедненький мой куст чипа. Ну, тяжесть там, конечно, просто неимоверная. Я его там и пыталась подвязывать, но смотрю, что развалило. Разорвало мою подвязку. Вот так выглядит Анни Дюпрей. Сейчас отойду, покажу. Шарль Азнавур. Ну, поникли, конечно. Ну, выглядят, в принципе, неплохо. Хайди Клум. Вот моя красота. Пале Роял и Цикламен Пьер. Вот так они выглядят. Уже вот они распустились. Больше цветы. Ну, в принципе, неплохо. Неплохо выглядят. Вот так вот выглядят цветы.
Ой, аромат от этой перистой этой гвоздики и роз, все это смешивается, просто не могу вам передать. Жаль, что экран не передает ароматы. Сейчас я пройду. Вот так вот выглядит дукат. Сам цветок у дуката держится, наверное, дней 5-6. Но за счет того, что он цветет в кистях, вот уже дождик начинается, довольно продолжительное у него идет цветение. Сейчас сниму, потом, если что, продолжу. Если дождь будет сильнее, если нет, то буду снимать. Ну вот так вот выглядит. Но это можно любоваться, тут просто стоять и смотреть на эту красоту. Вот, пускается дождик. Просто сниму пока цветы. Потому что все цветоводы, розоводы, садоводы знают, что надо наслаждаться каждой минутой. Эта красота, она краткосрочная. Вот они. Видите, поникшие как. Ну вот так вот, как бы вот вам показать, чтобы вы это увидели. Вот пускается дождик. Я, наверное, пока прекращу съемку, продолжу от поле и цикламена позже, когда закончится дождь. Будет, значит, еще один ролик. Ну вот так вот выглядит сад. Вот уже зацветает Амадеус. На перстянке прекрасно. Ну вот так вот сейчас покажу. Развалила Гала Шарль Азнавур. Ну, очень сильный был ветер и очень сильный дождь. Просто залило все. Сейчас покажу еще вам Golden Celebration отсюда. Ну, вот так она выглядит. Ну, в принципе, неплохо. Неплохо. Могло быть хуже. Я боялась, честно скажу вам, выйти в сад. В эту часть сада. Ту часть-то я могу с окна наблюдать, а эту я не вижу, поэтому очень боялась. Ну вот все, начинается дождь. Заканчиваю. Всем всего доброго, до свидания, до новых встреч с вами. Спасибо еще раз говорю вам за комментарии ваши. Ну вот, покажу вам, как вот смотрите, цветы. Вот они вот так. Конечно, это для роз. Ну, что поделать. Над природой мы не властны. Поэтому не расстраиваемся, наслаждаемся тем, что имеем. Еще раз повторюсь, до свидания. И до новых встреч.